Всем здравствуйте, мои золотые зрители! Сегодня у меня видео о том, как я реализую свою идею о камине, который появится вот здесь, видите, в этом углу. Сегодня приступают к работе мастера, я уже все закупил и думаю, что через 5 дней здесь будет стоять камин, выложенный из кирпича, и в нем будет гореть огонь. Еще раз вам покажу этот угол. Вот здесь будет у меня камин, как я вижу, это угловой камин. Ну, как он будет реализован, вы увидите по ходу. Но здесь, соответственно, у меня, видите, да, стена дома одна и одна сторона от беседки. Получается, я трубу буду выводить вот сюда, в крышу. И сейчас покажу вам подальше со стороны дома, как это будет выглядеть. Такая у меня задумка. Получается, вот здесь камин в углу, угловой. Труба выходит в крышу и сюда, вдоль дома. Опять же, или будет вот в эту дырку она, или вот здесь мы сделаем такое колено, чтобы дымоход был выше крыши, выше дома. И весь дым, который будет идти от камина, он выходил вот туда, ну, выше дома и не попадал никому в окна. Ни соседям, ни мне. Спокойненько разлетался. И было всем комфортно. Ребята уже выехали. Сегодня они приступают к работе. Я закупил весь материал. Сейчас я вам покажу. Это будет кирпич. Камин будет из кирпича выложен. Вот весь мой материал, который я уже закупил. Видите, вот такой будет забутовочный кирпич. Ну, почему-то мне с ромбиком продали. Хотя я думаю, что разницы здесь никакой нет. Сейчас объясню почему. Здесь у меня шамотный кирпич. Ну и смесь для выкладывания всего кирпича, жаростойкая. Значит, будет камин выложен из забутовочного кирпича. Ну, очаг будет, соответственно, из шамотного. А сверху это все будет выложено из клинкерной плитки. Такого кирпича, похожего как на кирпич плитка. Вот, и будет все красиво, эстетично и классно. Все принесу сейчас, да. Не дрель, а этот перфоратор у меня. По итогу процесс начат. Сегодня вышли ребята, первый день они поработали. Ну, работы сделали сегодня немного, сегодня была больше подготовительная работа у нас. Вот, но уже начало положено, значит, еще примерно 4 дня, я думаю, все будет реализовано. Но это примерно я так думаю, что дней 5 на это на все уйдет. Но по факту будем смотреть. Сегодня сделали они подготовительную работу. Видите, перенесли сюда весь кирпич, всю смесь. Наметили, как это все будет выглядеть. Вот такой будет угловой камин. Они все здесь закрыли. Расставили, завтра придут, начнут делать уже кладку. По итогу решили защитить дом и стену беседки вот такой конструкцией. Значит, здесь у нас идет фиброцементная плита. Вот она, жаростойкая, огнестойкая, то есть вообще не пропускает ни жар, ничего. Здесь у нас идет базальтовый картон. В несколько слоев они его положили, с одной и с другой стороны, видите. То есть по уровню все выставили, все ровненько, угол полностью готов для кладки. Дом защищен, но это больше, конечно, подстраховка. Ну, пускай лучше будет, чем лишний раз будут нагреваться стены. В общем, процесс начат. Буду показывать вам, что будет происходить дальше. Здесь у меня шамотный кирпич для самой топки, где будет огонь. И из чего будет делаться кладка. Забутовочный кирпич. И все это будет сверху выложено клинкерной плиткой красивой. Я уже попозже ее выберу. В общем, на сегодня работы закончены. День номер 1. Вот такой результат. День номер 2. Сегодня
Мастера работали весь день, сделали вот такой объем работы, сами видите. Ну, в принципе, идем по плану. Пока то, что я вижу, мне нравится. Давайте поближе посмотрим, вот что они за сегодня сделали. Вот столько рядов у них получилось сегодня выложить. Получается, размер в ширину самой топки, ну, куда будут закладываться дрова, получился 58 сантиметров. В высоту они мне обещали изначально 50 сантиметров, но по итогу сейчас получается 47, что тоже, в принципе, неплохо. Меня это устраивает. Ну, в общем, вроде делают все хорошо, видите. Кладут аккуратно, все ровненько. Думаю, что будет все как я себе и представлял. Пока вроде говорят, что материала им хватит, кирпича шамотного и кирпича забутовочного, из которого делается основная кладка. Ну, с виду пока, конечно, это все печально выглядит. Видите, да, вот раствор, кирпич, все это не совсем презентабельно. Но, как я уже вам говорил раньше, все это будет выкладываться аккуратным, плиткой аккуратной под кирпич. И все это будет очень красиво выглядеть по итогу. Все это уберется, вся эта грязь вокруг, все почистится и будет красота. Всем здравствуйте! Ну что, у нас третий день работ подошел к концу. Объем работ, вот вы видите сами. Хочу сказать одно, что уже сейчас я точно понимаю, в 5 дней мы не уложимся. Но успокаивает меня только одно, что я никуда не тороплюсь. Главное сделать качественно, главное сделать хорошо. Ну, пускай это будет дольше, но главное не потерять качество. Вот это вот. Ну давайте с вами посмотрим более детально, что они в итоге сделали. Ну, видите, да, какое будет окно для закладывания дров. Ну, я примерно так и хотел. Все, чтобы оно было ровненько, аккуратно, без какой-то дуги. Вот, собственно говоря, такой у меня будет очаг. Здесь они еще дополнительно за шамотным кирпичом положили базальтовый картон, как дополнительно еще огнеупор, чтобы кирпичи тоже не нагревались, чтобы стена не нагревалась. Ну, работа движется, возможно, не так быстро, как я хотел. Или не так быстро, как я себе это представлял. Но еще раз я повторяю, я никуда не тороплюсь. Я их не тороплю, я им говорю о том, что главное делать качественно. Ну, насколько это качественно, конечно, судить тоже не мне, потому что я точно не знаю, как это должно выглядеть и как это должно быть сделано правильно. Но доверяю людям, которые с опытом, которые работают. Ну, такие они, знаете, как и все мастера. Никуда не торопятся. Ну, я не против, пожалуйста. Не хотят больше делать объектов в месяц. Это только их решение, их право, их выбор. А я никуда не тороплюсь. Мне главное все это успеть сделать хотя бы в этом месяце. Еще я вот на что обращу внимание. Видите, у меня получается вот здесь конкретно течет с навеса по всему дому. Прям где камин должен быть. Ну, точнее, где он уже есть. Ну, мы сейчас будем залазить наверх туда, на крышу. Когда они дойдут уже кладкой туда, трубу вдоль дома тянуть. И дополнительно я пройду герметиком, чтобы вот этого течи всей не было. Что не есть, конечно, хорошо. В общем, что? Есть как есть, двигаемся дальше. Будем смотреть, сколько в итоге у меня на это на все времени уйдет. У мастеров на это сколько времени на все уйдет. До уже готового камина, полностью красивого, сделанного, в котором горит огонь. Будем двигаться дальше. Всем здравствуйте! 4-й день работ по созданию камина. Видите объем, видите, сколько уже сделано за 4 дня. По факту, я думаю,
еще пару дней, и все будет у нас готово. Почему я так говорю? Ну, видите, сколько они уже сделали, то есть получается, даже вот здесь уже внутри, видите, они начинают, как правильно, эту полку, да, дымная называется она, выкладывать. Завтра они все доделывают, всю кладку. Аккуратно все выводят. И начнем уже устанавливать дымоход. Немножко не хватило нам кирпича. Вот завтра пойду докупать. Шамотного кирпича еще 30 штук. И кирпича забутовочного тоже 30 штук. Но, в принципе, по смеси всего достаточно. Завтра также займусь поиском самого дымохода. Получается, он будет труба сэндвич идти. И здесь, внутри и снаружи тоже за беседкой, я решил все это сделать одной трубой сэндвич. Соответственно, здесь мы правильно соединим. И уже вдоль дома поведем. Я вам раньше в самом начале показывал, как это будет все выглядеть, как это будет работать. Ну, могу сказать, что вот так с виду пока это точно то, что я себе представлял. Большое окно каминное, да, куда это будет все закладываться. В принципе, огонь будет хорошо видно. Вот так, получается, сидя на стуле, ты будешь находиться на уровне прям огня, и будешь приятно, точнее, я буду приятно наблюдать за костром. 2 дня. 1 день я выделяю еще накладку до конца, чтобы они все сделали. И 1 день я выделяю на работы по дымоходу. И все. Ну давайте так. Это то, что я с ними договорился. Дальше у меня еще будет процесс по обкладке этого камина. Уже красивой клинкерной плиткой под кирпич. Но я тоже думаю, это примерно день займет работы. Итого, я думаю, что в 7 дней, именно рабочих дней, все это будет сделано. Но, опять же, посмотрим по ходу. Всем здравствуйте. 5-й день работ окончен. Объем работ видите. Камин, можно сказать, уже похож на камин. Сегодня они уже сделали кладку. Вот по высоте он таким и останется. А сейчас давайте более подробно я вам покажу, что они сегодня сделали. Ну что, сегодня утром я поехал, купил им еще кирпича дополнительного, которого они у меня попросили, шамотного и забутовочного. В общем, по высоте камин получится вот такой. Примерно где-то 1,60 м в высоту. Сегодня даже уже пробно зажигали, смотрели, как уходит дым. Ну и здесь, видите, уже вот они сделали, как будет крепиться сэндвич, труба, и наверх туда идти, в крышу. Ну и вдоль дома я вам тоже уже показывал в самом начале, как это будет работать. Ну, в общем, молодцы, в принципе, что 5 дней работ, камин готов, ну, кладка камина, да, конечно, сам камин еще далеко не готов. Но завтра у нас, получается, с утра они придут, доделают еще кладку здесь сверху. И завтра у нас день отведен полностью под дымоход. Дымоход мы сделаем очень быстро. Я сегодня все купил. Сейчас вам покажу. Вот видите, здесь полностью весь комплект дымохода со всеми необходимыми элементами, трубами, держателями. В общем, все, что необходимо, все я сегодня взял. Все это очень быстро и легко собирается. Я думаю, что завтра за 2-3 часа мы справимся. По плану было 5 дней, но вот видите, что за 5 дней работ получилось. Значит, еще завтра целый день
мы потратим на то, чтобы довести камин до ума, то есть полностью кладку они доделают, и мы сделаем дымоход. И, значит, их работа, ребят, она будет полностью закончена. Я их отпускаю, а уже дальше вот облицовку камина буду делать сам. В общем, двигаемся дальше. Нет, на следующий подойди. Ну, это я, наверное, уже. Всем здравствуйте! 6-й день работ по созданию камина закончен. Он был вчера, этот день. Я вам показывал предыдущими кадрами. Вчера мы весь день устанавливали систему дымохода, и мастера мне заштукатурили камин. В общем, я рассчитывал, что они справятся за 5 дней, но по факту на все ушло 6 рабочих дней. Я уже все убрал, навел порядки, ну, насколько это было возможно, все почистил. И, значит, что, ну, вы видите, в камине уже есть следы о том, что, говорящие о том, что он работал. Здесь уже горел огонь. Это мы проверяли, как идет дым, как работает система дымоходов, какая тяга. В общем, все хорошо, мне все понравилось, как работает. Он должен был еще подсохнуть вчера. Ну вот видите, сегодня он уже прям хорошо высох. Вот, но я вам пока еще не покажу, как горит огонек. В самом конце, конечно, вы все увидите. В общем, с дымоходом получилась ситуация достаточно проблематичная. Изначально мне ребята сказали, что они его сделают за пару часов, но так не бывает. Появилось очень много нюансов, появилось очень много вопросов, как их реализовать. Мы думали весь день, и до позднего вечера, вчера, мы все это делали. Но по итогу все сделалось, все работает. Давайте подробно покажу. Ну, видите камин, видите дымоход, он проходит сквозь крышу, идет вдоль дома. Есть одно колено в 45 градусов, второе колено в 45 градусов, и он уже, сам дымоход, выходит вот туда за козырек, ну, может быть, на полметра выше. Сделать это специально. Я вообще изначально хотел так сделать, чтобы вот моим соседям, которые справа, когда они будут открывать окна вечером, летним, а я буду жечь камин, и полным ходом будет идти дым, чтобы ни в коем случае дым не попадал им в окна. Ну и тоже в мое окно тоже, чтобы не попадал. Для меня это было важно, поэтому пришлось немножко усложнить проект, немножко побольше потратить финансов на это, но главный результат. В общем, столкнулись мы с определенными трудностями, как это все закрепить сверху. Даже не как это закрепить, а как это смонтировать, наверное, потому что труба оказалась очень тяжелой, и пришлось ее собирать на крыше и опускать аккуратно, и все это состыковывать. Ну, в общем, выглядит это вот так. Вот такой получается у меня дымоход. Это сэндвич-труба диаметром внутренним 200, наружным 280, которая идет в камин. Ну и уже весь дым выходит, который должен был быть в камине, он, соответственно, выходит по этому дымоходу вот туда наверх, и отлично получилось. По факту сегодня будет 7-й рабочий день по созданию камина. Ну, он уже работает, камин полностью функционирует так, как надо. Остался вопрос закрыть с его визуальным видом. Как он будет выглядеть. С самого начала, когда все это планировал, я вам говорил, что я буду его обкладывать клинкерной плиткой под кирпич, которая будет, да, похожа. Но в процессе, вы знаете, я поменял свое мнение и решил я сделать что? Я решил его сделать караедом.
Сейчас покажу более подробно. Ну, вы видите, что у меня получается вот часть дома, стена, к которой подходит камин, она у меня, в принципе, уже сделана короедом, и она вот немножко уже печально выглядит, ну, непрезентабельно. И я хотел ее покрасить, чтобы она как-то поаккуратнее стала, потому что я тут создаю красоту для себя. А потом я подумал, почему бы мне и камин тоже не сделать короедом, штукатуркой, и все вместе покрасить, и эту стену, и камин, и вот эту вот стену, которая у меня, вот видите, из плиты ОСБ, ее тоже покрасить вот этим вот цветом. Все будет, в общем, в один цвет, все будет красиво, все будет классно, и, в общем, я решил остановиться на этой мысли. Даже если вдруг мне не понравится, как это будет выглядеть кирпичиками, клинкерной плиткой, я всегда это смогу обложить в любой момент. Но пока я, значит, буду все это делать короедом. Поехал я сегодня, купил короед специальный. Поехал я сегодня, купил вот фасадную краску, инструменты. В общем, буду сегодня заниматься этим вопросом. Надеюсь, за один день у меня все это получится сделать. Первый этап по отделке штукатурки камина завершен. Вот что у меня получилось. Штукатурка короед. Ну, сделал как смог. Вроде неплохо смотрится. Везде все заштукатурил. Сейчас высохнет. Я думаю, может быть, пару часиков. Посмотрю, если будет сухо прям и можно будет красить, я сегодня и покрашу все. Если нет, значит, все перенесу на завтра и покрашу уже завтра. Пока штукатурка сохнет, я решил навести порядок небольшой здесь. Все почистил, все помыл, чтобы было удобно красить. Еще пока жду. Не высохло. Пока промежуточным результатом я доволен. Как я и задумывал, так это все и получилось. Уже совсем чуть-чуть все высохнет. Покрашу красивенько и разожгу огонек, налью себе вкусного вина, и мечта должна сбываться. Наступил вечер, камин готов к покраске, штукатурка засохла, я все подготовил, планирую все, что коричневое, покрасить новой краской. Соответственно, камин покрасить тоже. Ну и посмотрю. В перспективе, возможно, я покрашу еще вот эту вот всю стену тоже краской. И все будет в один цвет. Начинаю работать. На сегодня работа закончена. Камин поштукатурен, покрашен.
Я думаю, что остались небольшие маленькие правки, но это я уже сделаю завтра, а в основном работа выполнена. Вот что у меня получилось. Камин поштукатуренный короедом, покрашенный краской. Вот эта стена покрашена, и вот это, видите, то есть я так и хотел, чтобы это было как часть дома. Так оно у меня и получилось. Все завтра высохнет, уберу скотч, все обратно прикручу, что откручивал сегодня, и, можно сказать, завтра будет запуск камина официальный. Зажгу огонь, налью вино и... Ну, в общем, завтра вам все покажу. Настал тот самый вечер, когда все готово. Осталось только зажечь огонь. Дровишки наколоты, камин есть. Он готов. Я тоже готов. Сейчас потихонечку буду начинать. Вот такое получилось у меня видео про то, как я создавал камин, воплощал свою мечту в жизнь. Спасибо вам большое, что вы посмотрели это видео до конца, потому что в самом конце вас ждет то, ради чего все это и делалось. Огонь в камине. Всем до свидания. Дальше уже все будет понятно без слов. Так нормально будет. Мы тебе деньги заплатили уже? Нет.